Всем привет! Многие владельцы не понаслышке знают, что такое течка у собак. Этот период наступает у самок 1-2 раза в год, и одним из признаков являются частые метки и кровянистые выделения у животного. Как обезопасить от пятен ковры и мебель дома в такие периоды? Для этого рекомендуется использовать специальные гигиенические трусики для собак. В этом видео мы расскажем о таких трусиках от немецкой фирмы Trixie. Трусики Trixie сделаны из эластичного материала, который не натирает кожу собаки и не вызывает опрелостей. Ремешок оснащен удобной застежкой, благодаря которой трусики легко надеваются. На внутренней стороне есть кармашек, куда вставляются сменные прокладки. Изначально в наборе их всего 3 штуки, поэтому советуем сразу докупить набор сменных вкладышей. А вообще, если хотите сэкономить, можно туда вставлять косметические ватные диски или кусочки женских ежедневных прокладок. Также в трусиках есть отверстие. Многие покупатели до сих пор гадают, зачем оно. Я вам открою секрет. Это дырка для хвоста. Трусы выпускаются в разных размерах. Чтобы подобрать правильный размер трусиков для вашей собаки, нужно измерить самую узкую часть талии. Как правило, не всем собакам поначалу нравится такой предмет одежды. Но поверьте, уже спустя несколько часов большинство собак перестают его замечать. Друзья, если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Пока!